Уверен ты? Ну там мужики говорят 30 минут, у нас еще осталось, когда же было 30. Потому что про уху они говорили. А? Так уха же, она час 30 где-то. Час 20. Но мне кажется, не знаю, что-то фигня какая-то.
Крольчатники повис. Лето? Да, и как Человек-паук в дерево влетел. Это был, конечно, полный крах. Крах. А ты сколько вообще рыбалка? Через 10 минут Ну, вот такая была лента порвалась.
она прям претендует на самую маленькую. Наверное. Блин, ну она такая здоровая была, Дима мне был не ушел. Ну реально, она такая тварь здоровая была. Она мне всю улицу вниз посмотрела. Сука. Я потом взял сигаретку, начал чуть-чуть тянуть поаккуратно. И она, сука, сорвалась и порвала леску. Дим, это был не голодон. Я уверен. Кто иной?
Просто если у нас будет сильно мало, то смысл там. Не видно будет так. Так, дети, давайте еще немножко поиграем. Так прикольно будет снимать. Я хочу его даже сделать. Блин, ну такой прям здоровый опыт, а? Не, я б, наверное, да. Приготовил. Есть. Вытащил? Давай еще штук 10. У меня все зачищено. Я уже так. Ну-ка покажи. Я их хвост отрезал. А чё, посерединке вот такой кусочек отрезать, потом просто вбить, да? Все, мне попёрло. Стоять, блядь! Да, она прям туда поплыла вниз. Она, прикинь, ее хватает, через пальцы выпрыгивает туда, дальше вниз уходит. Ой, ты самый здоровый. Мат, если я тебе буду кричать, что здоровый, ты не мне, пожалуйста. Обедает, бедно, понемногу. Сразу современника. А до скольки вообще рыбачить можно? Реально до 4? Ну, вот. Что, там есть у кого много рыбы? Видела я у кого-то кучку. Ну, все то же самое. Мальчишка вот там вот на той стороне сейчас хорошую поймал. Там вот тоже налимчик взяли. Олеева! Гаси. Криков было. Там большая штука, налив.
давай. Чего не внутри? Я... Если мы, то только так, понимаешь?